Так, установка дуал-коннектора и драйверов. Первым делом предварительно нужно проверить, включена ли служба Центр обновления Windows. Для этого заходим в службы, спускаемся в самый низ и смотрим в Центр обновления Windows. Открываем ее. Требуется ее включить. Автоматически применить. Отказано в доступе. Ну, если данную ошибку видите, то требуется зайти на сайт портала. То есть зайти в раздел «Не запускается служба обновления Windows», по ссылке скачать программу. После того, как скачали, открываете программу и включаете центр обновления. Все, служба запустилась. После этого требуется проверить, включен ли у вас Net Framework 3.5. Заходим в панель управления. Категории, удаление программы, включение-отключение компонентов Windows. Здесь Net Framework отключен. Нажимаем галочку и нажимаем ОК. Разрешаем центру обновления Windows загрузить файлы. И ждем, пока установится программа. Пока она устанавливается, вы можете зайти также, опять же, в панель управления и проверить настройку временного отключения USB портов. То есть вам нужно зайти в мелкие значки, электропитание, настройка схемы электропитания, изменить дополнительные параметры питания. Здесь есть параметр USB, параметр временного отключения USB. Из-за этой функции может отключаться терминал. То есть и вылетать ошибка 53 либо 13. То есть ее нужно отключить. Запрещено. Все, Net Framework установился, и требуется перезагрузка компьютера. Но сейчас мы не будем перезагружать, а вообще требуется перезагрузить. Также время отключения портов можно настроить еще в диспетчере устройств. Заходим в диспетчер устройств. Переходим в меню контроллер USB. Выбираем контроллер USB 2.0. Управление электропитанием. Есть разрешить отключение этого устройства. Отключаем. И также в 3.0 отключаем. Все, настройки питания также произведены. После этого вы можете приступить к установке Dual коннектора. Запускаем актуальную версию Dual коннектора. Автоматически, если выбрать, будет установлен 1X Dual коннектор. Он чаще всего используется на всех видах касс. 2X версия используется на данный момент только в браузерных версиях. Выбираем автоматическая установка. Dual коннектор у вас установится и запустится. После этого переходим в вкладку USB драйвера и устанавливаем драйвера для терминала, который у вас есть. Если у вас Verifone, то переходим во вкладку Verifone и устанавливаем драйвер. Если это PAX, выбираем PAX и выбираем последний драйвер и нажимаем установить. В целом все. То есть программа установлена. Далее переходим во вкладку проверка связи и уже делаем нужные вам тесты.